Австралийский фермер по имени Баз доит коров с помощью дрели и духа бунта. Сегодня одна корова выдала молоко с блестками и потребовала абонемент в ночной клуб. Баз не спорил. Надел трусы супергероя, сел на телегу, запряженную утками-байкерами, и помчался покупать ей дискотечный шар. По дороге его остановил Капкенгуру. Штраф за непристойное содержание молока. Заплатил монеткой из застывшего йогурта. Вечером лег спать в кормушке, укрытой пледом из рекламы туалетной бумаги. Завтра учить свиней танцевать твист. Они настаивают на каблуках. Утро. Баз потягивается и готовится к новому дню, полный надежд на увлекательные уроки танцев для свиней в их стильных каблуках.